Добрый день, дорогие друзья! Сегодня мы продолжаем читать книгу Эрнеста Теодора Амадея Гофмана «Щелкунчик и мышиный король». Сказка о твердом орехе. Мать Перлипаты была супругой короля и, следовательно, королевой. А сама Перлипата, как только появилась на свет, так и стала прирожденной принцессой. Король, вне себя от радости, что у него родилась такая хорошенькая дочка, ликовал, плясал, вертелся на одной ножке и все время кричал: «Ура! Ну видал ли кто-нибудь ребенка красивее моей Перлипаточки?» И все министры, генералы, председатели палаты, высшие офицеры, подражая своему повелителю, тоже скакали на одной ножке и дружно восклицали хором: «Нет, никогда!» Но в этом не было никакой лжи, ибо и в самом деле, с тех пор, как существует мир, не было ребенка красивее, чем принцесса Перлипата. Ее личико было как будто соткано из нежного, лилейно-белого и розового шелка. Глаза казались сверкающей лазурью, а кудри восхитительно переливались, словно золотые нити. Но самым необычным было то, что Перлипата родилась с зубами, беленькими, как жемчужины. Так что уже через 2 часа после появления на свет укусила за палец канцлера, который хотел поближе ее рассмотреть. Одни говорят, что он при этом громко воскликнул: «О, Господи!», а другие утверждают, что воскликнул: «Черт возьми!». Голоса разделились, и до сих пор на этот счет не установилось определенной точки зрения. Но, во всяком случае, не подлежит сомнению, что Перлипата укусила канцлера за палец. И восхищенный народ убедился, что в прекрасном, ангелоподобном тельце принцессы обитает разум и редкие способности. Как я уже говорил, все ликовали, и только одна королева была печальна и чем-то сильно обеспокоена. Никто не мог понять причину ее состояния, но все обратили внимание, как тщательно по ее приказу охраняли Перлипату. Несмотря на то, что у дверей стоял караул и 2 няньки неотлучно находились в детской, каждую ночь вокруг колыбели усаживались еще 6 нянек. Но что казалось совсем уж чудным и необъяснимым, так это повеление королевы, чтобы каждая из нянек держала на коленях кота и всю ночь гладила, дабы он мурлыкал, не переставая. Вам уж, конечно, не догадаться, милые дети, почему мать Перлипаты все так устроила. Ну а я знаю, поэтому расскажу вам. Однажды во дворец съехалось множество гостей. Были среди них и соседи короли с сыновьями, прекрасными принцами. Время проводили весело, в турнирах, спектаклях и балах. Чтобы показать всем, что золота и серебра у него предостаточно, король решил не жалеть своей казны и затеять что-нибудь необыкновенное. Этот период был как раз, по словам главного повара королевской кухни, благоприятным для убоя свиней, так сказал ему по секрету придворный астроном. Вот и задумал король попотчевать гостей вкуснейшей колбасой, но так, чтобы для них это стало сюрпризом. Вознамерившись задать грациозный пир, он ласково сказал королеве: «Дорогая, как ты знаешь, я обожаю колбасу. Вот бы и гостям ее попробовать». Королева отлично поняла намек. Супруг желал, чтобы колбасу приготовили не повара, а она сама, как уже и раньше бывало. Придворным тотчас же было приказано доставить на кухню большой золотой котел и серебряные кастрюли. Огонь развели дровами из сандалового дерева, и королева, подвязав свой льняной кухонный фартук, засучила рукава и принялась за работу. Скоро в котле забулькало, и по дворцу понеслись такие ароматы, что его обитатели едва не захлебнулись слюной. Проник запах и в зал Государственного совета, что не могло оставить равнодушным короля. «Извините, господа, я на минутку». Наконец не выдержал он и побежал в кухню, лично убедиться, что все идет как надо.
Помешав золотым скипетром восхитительно пахнувшее мясо и радостно приобняв королеву, с легким сердцем король вернулся в совет. Наконец пришел черед сала, которое надо было резать на куски и поджаривать на серебряных вертелах. Повара и поварята отошли в сторону, так как королева из чувства преданности и уважения к своему царственному супругу хотела заняться этим сама. И вот как только к аромату мяса добавился сытный запах поджаренного сала, откуда-то послышался тоненький песклявый голосок. «Сестрица, дай кусочек. Я тоже королева и хочу полакомиться. Поделись со мной». Королева узнала голос старой мышихи, которая уже много лет жила во дворце и утверждала, что имеет на это право, поскольку якобы находится в родстве с королевской фамилией. Сама правит мышиным королевством, и ей прислуживает полный штат придворных. Хоть королева и не считала мышиху особой королевских кровей, по доброте душевной позволяла ей время от времени появляться на кухне и чем-нибудь лакомиться. Вот и сегодня она пригласила хоть и незваную, но все же гостью. «Пожалуйте сюда, попробуйте-ка моего сала». Госпожа мышиха тотчас же проворно вскочила на плиту и стала ловко подхватывать своими маленькими лапками кусочки сала, которые ей бросала королева. Вдруг, откуда ни возьмись, появилась целая толпа родственников мышихи, 7 сыновей, никуда не годных бездельников, дядюшки и тетюшки, и набросились на сало. Так что от испуга королева не могла и слова вымолвить. К счастью, вмешалась жена обергофмейстера и разогнала назойливых гостей, так что немного сала все-таки уцелело. Был призван придворный математик, и по его расчетам оставшееся сало очень искусно распределили на все колбасы. Наконец заиграли трубы, загремели литавры, возвещая о начале торжества, и празднично одетые гости стали съезжаться на колбасный пир, кто на белых иноходцах, кто в хрустальных каретах. Король сердечно и дружески всех приветствовал, а затем занял почетное место со скипетром и в короне, как подобает повелителю страны. Уже когда подали первое блюдо, ливерную колбасу, было замечено, что король побледнел, как полотно, воздел очи к небу, а из груди у него вырываются горестные вздохи, как будто что-то его терзает. А уж когда на столе появилась кровяная колбаса, он и вовсе откинулся на спинку кресла и, закрыв лицо руками, жалобно застонал. Гости вскочили из-за стола, а лейб-медик бросился к правителю, тщетно пытаясь уловить биение пульса. Наконец, испробовав все возможности и приложив массу усилий, ему удалось привести короля в чувство. Чуть приоткрыв глаза, венценосный простонал: «Сало! Мало сала!» Королева разрыдалась и бросилась к его ногам. «О, мой бедный, несчастный супруг! Как ужасно вы страдаете! Виновница у ваших ног! Накажите же ее, жестоко накажите! Эта мышиха со своей прожорливой родней съела все сало!» И королева без чувств вдруг упала навзничь. «Обергофмейстерша, как это случилось?» — вскочил и громко закричал разгневанный король. Придворная дама с дрожью в голосе поведала обо всем, что ей было известно, и король решил отомстить мышиному семейству, истребившему сало для его колбас. Тотчас созвали тайный совет и постановили предъявить мышихе иск и конфисковать все ее имущество. Это дело король поручил придворному часовщику и магу, которого звали совершенно так же, как и меня, Кристиан Элиас Дроссельмейер. И тот обещал навсегда изгнать из дворца всех мышей до единой, каким-то необыкновенным, исполненным государственной мудрости способом.
Вскоре умелец действительно изобрел небольшое замысловатое устройство, в котором на ниточке подвешивался кусочек поджаренного сала. Множество таких приспособлений Дроссельмейер расставил вокруг мест, где обитали мыши. Сама мышиха была слишком умна, чтобы не разгадать хитрость Дроссельмейера, но никакие предостережения, никакие разъяснения не могли спасти ее глупых сыновей и великое множество родственников, которых привлек сюда запах сала. Как только мыши пытались схватить приманку, решетка тотчас же захлопывалась, и они оказывались в западне, после чего на кухне их ожидала позорная смерть. С немногими уцелевшими родственниками мышиха покинула столь печальные места, но затаила злобу. Отчаяние и жажда мести бушевали в ее груди. Весь двор ликовал, и лишь королева ходила озабоченная, поскольку хорошо знала мстительный характер мышихи и понимала, что та не успокоится. И оказалась права. Однажды, когда королева готовила для своего царственного супруга его любимый печеночный паштет, конечно же с салом, внезапно появилась мышиха и пригрозила. «Мои сыновья, тетки и дядьки погибли. Берегись, сестрица. Смотри, как бы мыши не загрызли твою маленькую принцессу». С этими словами она бесследно исчезла, а королева так перепугалась, что миска с паштетом выскользнула у нее из рук прямо в огонь. Таким образом, мышиха во второй раз испортила королю его любимое кушанье, на что он весьма рассердился. Ну а теперь, дети, спать. На сегодня довольно. Остальное расскажу завтра. Неожиданно закончил свое повествование крестный. Как не упрашивала Мари продолжить историю, которая произвела на нее особенно сильное впечатление, он не согласился, заявив: «Хорошего понемногу. Завтра докончу». Когда он уже был у двери, Фриц спросил: «Скажи, крестный, а это правда, что мышеловку ты придумал?» «Как тебе в голову только пришло спрашивать такие глупости?» — воскликнула фрау Штальбаум. Однако советник вовсе не возмутился, а как-то странно усмехнулся и тихо проговорил: «Уж если я способен создавать такие механизмы, то почему бы мне и не изобрести мышеловку?» Продолжение сказки о твердом орехе. «Теперь вы, конечно, понимаете, дети, — продолжил следующим вечером Дроссельмейер, — почему королева распорядилась так тщательно оберегать прелестную принцессу Пирлипат. Разве не имела она основания опасаться, что мышиха исполнит свою угрозу, вернется и загрызет малышку? Между тем мышеловки совершенно не пугали умную и проницательную мышиху. Придворный астроном, состоявший в то время в должности действительного тайного звездочета и предсказателя, сообразил, что удержать мышиху вдали от колыбели может только семья кота Мурлыки. Поэтому и был отдан приказ нянькам держать на коленях и гладить котов. Так обергоф-няньки вместе с котами, которые, кстати, были пожалованы в камер-юнкеры, несли тяжелую государственную службу. И вот как-то в полночь одна из них, сидевшая у самой колыбели, вдруг как будто очнулась от глубокого сна. Все кругом спали крепким сном. Даже коты не мурлыкали. Стояла такая гнетущая мертвенная тишина, что слышно было, как жук-точильщик сверлит дерево. Но каков же был ужас обергоф-няньки, когда она прямо перед собой увидала огромную, отвратительную мышь, которая, поднявшись на задние лапы, приблизила голову к лицу принцессы. Нянька вскочила с пронзительным воплем, разбудив остальных, и мышь быстро юркнула в угол комнаты. Камер-юнкеры бросились было за ней, но опоздали. Она прошмыгнула в щель пола.
От шума проснулась Перлипата и жалобно заплакала. «Слава тебе, Господи, жива!» — воскликнули няньки. Но каков же был их ужас, когда, посмотрев на принцессу, вместо очаровательного ребенка увидели чудовище. На месте лилейно-розовой ангельской головки с золотыми кудрями сидела теперь огромная безобразная голова. Небесно-голубые глазки превратились в зеленые, злобно блестевшие, выпученные гляделки, а рот растянулся до ушей. Тело, и так крошечное, скрючилось. Королева чуть не умерла с горя, а кабинет короля пришлось выложить тюфяками, так как он постоянно бился головой о стены и жалобно кричал: «О, горе мне, горе! Я несчастнейший из королей!» Хоть проще было бы и полезнее есть колбасу без сала, оставив мышиху с ее семейством в покое, венценосному отцу Перлипаты это не пришло в голову, и он взвалил всю вину на придворного часовщика Христиана Элиаса Дроссельмейра из Нюрнберга. Тотчас был оглашен королевский указ, вышеозначенный Дроссельмейр в 4-недельный срок должен вернуть принцессе Перлипате ее прежний вид, или, по крайней мере, найти к тому верное и безошибочное средство. В противном случае примет позорную смерть от руки палача. Дроссельмейр поначалу испугался, однако вера в свое искусство и счастливую судьбу придала ему сил, и мастер тотчас же приступил к работе. Он счел необходимым разобрать принцессу Перлипату и, отвинтив ей ручки и ножки, тщательно изучил внутреннее устройство. Но к своему огорчению убедился, что день за днем облик принцессы будет становиться еще безобразнее. Он совершенно не знал, как помочь горю, и, вновь тщательно собрав принцессу, в глубоком унынии припал к ее колыбели, от которой не смел отлучаться. Шла уже 4-я неделя. Это было в среду, когда король заглянул в комнату и, злобно сверкая глазами, потрясая скипетром, угрожающе крикнул: «Христиан Элиас Дроссельмейр, время истекает! Вылечи принцессу, или умрешь!» Механик горько заплакал, а принцесса Перлипата, между тем, продолжала весело щелкать орехи. Тут в первый раз часовщик обратил внимание на ее необыкновенную страсть к орехам и вспомнил, что она родилась зубами. И действительно, с того момента, как превратилась в уродца, она безостановочно кричала, пока ей случайно не попался орех. Она немедленно его разгрызла, съела ядрышко и успокоилась. С тех пор слуги едва успевали заготавливать для нее орехи. О, священный инстинкт природы и вечно непостижимое единство всех вещей! Воскликнул Христиан Элиас Дроссельмейр. Ты указываешь мне дверь к тайне. Я постучу, и она откроется. Он сейчас же попросил разрешения поговорить с придворным астрономом, и его проводили туда под усиленной охраной. Они со слезами обнялись, так как их связывала нежная дружба, а затем удалились в секретную комнату, где перерыли целую кучу книг о множестве самых разных таинственных вещей. С наступлением ночи астроном по звездам принялся составлять гороскоп принцессы Перлипаты. И помогал ему весьма опытный в этом деле Дроссельмейр. Это было чрезвычайно трудно, поскольку линии постоянно пересекались и путались, но в конце концов, о радость, им сделалось совершенно ясно: для того, чтобы разрушить чары, обезобразившие принцессу, и вернуть ей прежнюю красоту, следовало отыскать орех крокотук и предложить ей съесть его ядрышко. Про этот орех было известно, что он имеет твердую скорлупу, что даже 48-фунтовая пушка его не раздавит. Но самое главное, разгрызть перед принцессой этот твердый орех должен человек, никогда не брившийся и не носивший сапог, а потом с закрытыми глазами подать ей ядро,
Далее ему следовало, не открывая глаз, пятясь, сделать 7 шагов назад и при этом не споткнуться. 3 дня и 3 ночи без перерыва работали Дрессельмейр с астрономом. И как раз в субботу, когда король сидел за обедом, часовщик, которому следующим утром должны были отрубить голову, влетел в столовую радостный и ликующий и возвестил о возможности вернуть принцессе Перлипате утраченную красоту. Король, чрезвычайно обрадованный, выскочил из-за стола, заключил в объятия мастера и обещал подарить алмазную шпагу, 4 ордена и 2 парадных мундира. «Сейчас же после обеда и примемся за дело», — заявил правитель и повернулся к магу. «Позаботьтесь, чтобы нашли молодого человека, никогда не брившегося и не носившего сапог, а также орех-крокотук». Дрессельмейр, дрожа от страха и запинаясь, объяснил, что хоть средство и найдено, однако и сам орех, и подходящего юношу не так-то просто отыскать. Да и вообще сомнительно, возможно ли это. В высшей степени разгневанный король потряс скипетром над своей венценосной головой и взревел, как дикий зверь: «Ищи, или будешь казнен!» Но, к счастью, пораженного ужасом и горем Дрессельмейра, король в этот день кушал с особенным аппетитом и потому пребывал в отличном расположении духа, готовый внимать разумным рассуждениям, чем и не преминула воспользоваться великодушная и тронутая судьбой мастера королева. Ласково приобняв венценосного супруга, она мягко напомнила, что часовщик, в сущности, справился с задачей и нашел средства помочь принцессе, так что заслужил помилование. Король назвал это глупыми выдумками и ерундой, однако, проглотив рюмочку микстуры для улучшения пищеварения, повелел часовщику и астроному немедленно собираться в путь и не возвращаться до тех пор, пока не отыщут орех-крокотук. Что же касается человека, который сумел бы его разгрызть, то по совету королевы были даны объявления во все местные и даже иностранные газеты, которые развесили на стенах домов. Тут советник снова прервал свой рассказ, пообещав закончить историю в другой раз. Конец сказки о твердом орехе. И действительно, не успели на следующий вечер зажечь свечи, как явился крестный и продолжил свой рассказ. Уже 15 лет странствовали Дрессельмейр и придворный астроном, но не нашли даже и следа ореха крокотук. Если бы описать все места, где они были, и все диковины, что попадались по пути, то пришлось бы говорить 4 недели, но я этого делать не стану. А сейчас же скажу вам, что в конце концов Дрессельмейра охватило глубокое уныние и сильная тоска по родному городу, любезному ему сердцу Нюрнбергу. Однажды, когда они с другом остановились выкурить по трубке, измученные долгими скитаниями по Азии, от тоски защемило сердце, и он проговорил сквозь слезы: «Город мой любимый, Нюрнберг дорогой, ты такой далекий, но до слез родной. Видел я углы медвежьи и столиц красу, лишь о нем тоскует сердце, память словно дар несу». Дрессельмейр так жалобно причитал, что астроном проникся глубоким состраданием и тоже, что есть мочи, завыл. Наверняка слышно было во всех уголках Азии. Всласть нарыдавшись, он оттер слезы и спросил: «Дорожайший коллега, почему мы в сущности сидим здесь и плачем? Что нам мешает отправиться в Нюрнберг? Будто не все равно, где и как искать этот проклятый орех-крокотук». «А ведь вы совершенно правы», — обрадовался Дрессельмейр. Оба вскочили с земли, выбили свои трубки и отправились прямиком в Нюрнберг. До места друзья добрались без приключений, и Дрессельмейр сразу отправился к двоюродному брату, кукольных дел мастеру, лакировщику и золотильщику Кристофору Захариусу, с которым не виделся уже много-много лет.
Пока часовщик рассказывал историю о принцессе Перлипате, мышихе и орехе Крокотук, брат лишь руками разводил и в изумлении восклицал: «Это изумительно! Ну просто изумительно!» Дроссельмейер же продолжал повествование. Теперь уже о приключениях во время странствий по миру. Как провел 2 года у финикового короля, как его обманул и прогнал миндальный князь, как он тщетно пытался добыть какие-либо сведения от общества естествоиспытателей в стране белок, словом, перечислил все свои неудачи и горько посетовал, что так и не нашел даже следа ореха Крокотук. В продолжение всего рассказа Кристофер Захариус то и дело прищелкивал пальцами, вертелся на одной ножке, цокал языком и бормотал что-то вроде «да, ой-ой-ой». Потом швырнул вверх шапку, бросился брату на шею и закричал: «Кажется, вы спасены! Или я совершеннейший дурак, или ваш Крокотук находится у меня!» Он принес шкатулку и вынул из нее позолоченный орех средней величины. Вот послушайте, какая история приключилась с этим самым орехом. Много лет назад приехал в город на Рождество незнакомый торговец с мешком орехов и стал ими торговать. Как раз перед моей игрушечной лавкой он поссорился с местным продавцом орехов, который никак не мог допустить конкуренции. Они сцепились, и чтобы было удобнее, незнакомец бросил свой мешок на земь, и как раз в это время его переехала тяжело нагруженная телега. Все орехи, кроме вот этого, раздавило. Незнакомец совершенно не расстроился и, загадочно улыбаясь, предложил купить его за серебряный грош 1720 года. Все это показалось мне странным, но в кармане я нашел как раз именно такой грош и купил орех. Не вполне осознавая, зачем он мне и почему так дорого за него заплатил, я его позолотил. Всякое сомнение, что орех тот самый, моментально исчезло, когда приглашенный для исследования придворный астроном осторожно соскоблил позолоту и обнаружил на скорлупе слово «Крокотук», вырезанное китайскими иероглифами. Путешественники страшно обрадовались, а Кристофор Захариус почувствовал себя счастливейшим человеком, когда Дроссельмейер уверенно заявил, что теперь его будущее обеспечено. Ему назначат солидную пенсию и компенсируют затраты на позолоту ореха. Друзья, между тем, надели ночные колпаки и собирались идти спать. Но астроном вдруг заговорил. «Любезнейший товарищ, счастье никогда не приходит в одиночку. Поверьте, мы нашли не только орех Крокотук, но и молодого человека, который разгрызет его и даст принцессе ядрышко, способное вернуть ей красоту. И я полагаю, что это никто иной, как сын вашего двоюродного брата. Нет, сегодня мы не будем спать, а посвятим ночь составлению гороскопа юноши». Он сорвал с головы ночной колпак и немедленно принялся за дело. Племянник Дроссельмейера действительно очень милый, стройный юноша, никогда не брившийся и не носивший сапог. Когда он был совсем маленьким, то несколько раз изображал на Рождество паяца, но теперь об этом никто и не вспоминал. Как не вспоминали, насколько хорошее воспитание дал ему отец. На Рождество юноша надевал красивую куртку, шитую золотом, носил шпагу, под мышкой держал шляпу, и прическа у него была самая модная. Наряженный и жизнерадостный, он стоял в отцовской лавке и из прирожденной любезности щелкал молодым девушкам орехи, за что они его прозвали Щелкунчиком. На следующий день астроном с восторгом обнял часовщика и воскликнул: «Это он! Он! Мы его нашли! Но только, любезнейший коллега, следует кое о чем позаботиться. Во-первых, вы должны своему замечательному племяннику приделать деревянную косу, которая так соединилась бы с подбородком, чтобы его можно было сильно оттянуть. Затем, по прибытии в столицу, нам следует тщательно скрывать, что мы привезли с собой молодого человека, который сможет разгрызть орех. И я прочел в гороскопе,
что после того, как несколько человек совершенно безрезультатно сломают себе зубы, король пообещает в жены принцессу, а после своей смерти и престол тому, кто разгрызет орех и вернет ей красоту. Кукольных дел мастер был в высшей степени доволен, что его сынок женится на принцессе Перлипате и сделается принцем, а затем и королем, и отдал его в полное распоряжение двоюродного брата. Коса, которую Дроссельмейр приделал своему многообещающему племяннику, вышла замечательно удачной, так что опыты даже с самыми твердыми персиковыми косточками дали блестящие результаты. Так как Дроссельмейр и астроном тотчас же оповестили короля о том, что орех-крокотук найден, в столице немедленно были сделаны необходимые приготовления. Так что, когда наши путешественники прибыли, там уже собралась целая толпа молодых людей, один краше другого, среди которых были весьма знатные вельможи и даже принцы. Все они хотели попытаться расколдовать принцессу, надеясь на крепкие челюсти. Дроссельмейр и астроном едва не лишились чувств, когда вновь увидели принцессу. За время их отсутствия на маленьком тельце с тощими ручками и ножками выросла безобразно большая голова, а лицо казалось еще отвратительнее благодаря белой, как бы из ваты, бороде. Все шло именно так, как предсказывал по гороскопу придворный астроном. Безбородые юноши один за другим пытались разгрызть орех, но лишь ломали зубы и свертывали челюсть, а принцессе ничем не могли помочь. Почти без чувств, падая на руки специально приставленных к ним зубных врачей, они восклицали: «Не по зубам орешек!» Наконец король, едва не обезумев от горя, пообещал дочь тому, кто разрушит чары. В этот момент перед его светлой очи явился изящный, скромный юноша Дроссельмейр и попросил разрешения попытать счастье. Молодой Дроссельмейр чрезвычайно понравился принцессе Перлипате. Прижав ручки к сердцу, она с большим чувством вздохнула. «Ах, и если бы он смог разгрызть орех-крокотук, то стал бы моим мужем». Вежливо поклонившись королю и королеве, а затем принцессе Перлипате, юноша принял орех-крокотук из рук церемонимейстера, без дальнейших рассуждений положил в рот, сильно дернул себя за косичку и крак-крак! Скорлупа разлетелась на мелкие кусочки. Ловко очистив ядро от прилипших к нему волокон, он с низким поклоном подал его принцессе, а затем закрыл глаза и стал отступать назад. Принцесса тотчас проглотила ядрышко и, о чудо, превратилась в прекрасную девушку. Ее лицо как будто было соткано из лилейно-белого и розового шелка, глаза засияли лазурью, а роскошные кудри казались золотыми. Звуки труб и литавр смешались с радостными криками народа. Король и весь двор скакали на одной ножке, как при рождении Перлипаты, а королеве пришлось дать нюхательную соль, так как от радости и восторга она лишилась чувств. Поднявшаяся суматоха сильно мешала молодому Дроссельмейру, который не успел еще сделать своих 7 шагов. Однако он овладел собой и уже приподнял правую ногу, чтобы сделать 7-й шаг, как вдруг в ту самую минуту, когда он опускал ногу, из-под пола с отвратительным писком выскочила мышиха. Он наступил на нее и чуть не упал. И тут произошло ужасное. Вмиг юноша сделался таким же безобразным, какой только что была принцесса Перлипата. Тело съежилось, и на нем болталась несоразмерно большая голова с выпученными глазами и громадным, безобразно разинутым ртом. Вместо косички у него за спиной висел узкий деревянный плащ, с помощью которого он мог управлять своей нижней челюстью. Вне себя от страха и ужаса часовщик и астроном смотрели, как каталась по земле, истекая кровью мышиха. Ее злоба не осталась безнаказанной, так как молодой Дроссельмейр настолько сильно наступил ей на шею своим острым каблуком, что она была уже при смерти. В смертных муках она жалобно пищала:
Хоть щелкун и молодец, но придет ему конец. Семиглавый мой сынок отомстит, лишь дайте срок. Жестко отомстит за мать, щелкуну недолго ждать. Ах, как тяжко умирать, мир так рано оставлять. Издав последний писк, мышиха умерла, и ее унес придворный истопник. О молодом Дроссельмейре все позабыли, пока принцесса не напомнила отцу про его обещание. Король тотчас же приказал привести молодого героя, но когда несчастный вошел в своем новом ужасном виде, принцесса закрыла лицо обеими руками и закричала: «Ах, уведите этого отвратительного щелкунчика!» Гофмаршал тотчас схватил его за узенькие плечи и вытолкнул за дверь. Король пришел в страшную ярость, что ему хотели навязать в зятья щелкунчика, обвинил во всем часовщика и астронома и на вечные времена изгнал их из своей столицы. Об этом не говорилось в гороскопе, который астроном составлял в Нюрнберге. Он снова принялся за наблюдение и после некоторых изысканий предсказал, что молодому Дроссельмейру и в его новом облике так повезет, что он, несмотря на свое безобразие, станет принцем и королем. Безобразие же его исчезнет при условии, если семиглавый сын мышихи, которого она родила после смерти первых своих детей и который сделался мышиным королем, падет от его руки, и если, несмотря на его уродство, его кто-нибудь полюбит. И действительно, молодого Дроссельмейра до сих пор можно видеть на Рождество в игрушечной лавке его отца в Нюрнберге, хоть и в облике щелкунчика, но он в одеянии принца. Вот вам, дети, и вся сказка о твердом орехе. Теперь вы знаете, почему люди говорят иногда: «Ну уж и твердый попался орешек», и отчего щелкунчики такие безобразные. Так закончил свой рассказ советник. Мари заявила, что принцесса Пирлипата в сущности черствое, неблагодарное существо. Фриц же, напротив, утверждал, что если только щелкунчик храбрый малый, то не станет церемониться с мышиным королем и быстро вернет себе былую наружность. Ну, а что же произойдет дальше, вы узнаете завтра. Всего вам доброго! Друзья, помогите нам стать лучше. Оставьте ваш отзыв, пожелание или предложение. Нам важно ваше мнение.